Всем привет! Все, конечно, знают про такую пищалку. Отличный липотестер для аккумуляторов. Поддерживает тут несколько вариантов литиевых аккумуляторов. Показывает заряд напряжения побаночно. И можно выставить порог срабатывания сигнализации. Здесь находится выключатель. Но, честно говоря, по опыту не все о нем знают. У меня есть несколько штук. Этот я покупал на Бенгуде, а этот заказал в другом интернет-магазине. Там была более привлекательная цена. В итоге пришел тестер, на него страшно посмотреть, без слез не взглянешь. Весь кривой, спаян весь криво, все торчит, показывает все отвратительно. То есть, врет, не стесняясь. Поэтому лучше заказывать вещи в проверенных магазинах, которые следят за качеством. То есть, я за этот аппарат деньги вернул, но пользоваться им, конечно, неприятно, потому что напряжение по банкам показывает неверно. Этот рабочий уже много лет. В принципе, надо иметь один на коптере, один в кармане, один запасной. Значит, проверяет он от 1 до 8 банок одновременно. Аккумулятор, то есть можно 8-баночный максимум подсоединить, минимум это однобаночный. Минус вот отсюда, остальные все последующие. То есть берем аккумулятор, соединяем, это однобаночный от распаянного липошного, и видим напряжение. Показывает одна банка 3,88. Это уже на 2 банки от машинки, от маленькой. Та же самое подключаем. Это будет пищать. Все, пишет, что 2 банки. Вот полный заряд. Потом каждая по банке. В принципе, все удобно, весит мало, то есть на коптер его легко повесить. Нажимаем кнопку и выбираем разряд сигнализации. У меня 3,77. Вот 3,8 сейчас запищит, потому что одна банка уже показывает меньше. В принципе, так он работает. Конечно, если вы его поставите, дадите газу, то может какая-нибудь баночка просесть, и естественно он покажет, что аккумулятор разряжен, но это временное явление, так, конечно, не врут, они показывают напряжение четко. 4,20, 12,5, 4,14, 4,14, 4,20. Поэтому покупайте детали в проверенных магазинах. Спасибо, всем пока.